Сегодня, 19 июня 2017 года, в ходе проведенных следственно-оперативных мероприятий управлением уголовного розыска совместно с полицией Холмогорского райотдела, в том числе следствия, были проведены оперативные мероприятия, обыска в результате которых были задержаны группа лиц, которые обоснованно подозревается в совершении разбойных нападений на территории Харьковской области, а также по оперативной информации на территории Украины. В ходе обысков у последних было изъято огнестрельное оружие, а именно два пистолета Макарова, переделанные под стрельбу боевыми патронами, один с глушителем, также, также золотые изделия и вещественные доказательства по делу. Основой проведения данных мероприятий послужило уголовное дело, которое находится в следствии Холодногорского райотдела по факту разбойного нападения, совершенного 6 1. 2017 года. Это разбойное нападение, сопряженное с нанесением телесных повреждений потерпевшим. Преступники ворвались в дом, завладели, они были одеты в маски, с оружием, завладели имуществом потерпевших связали их, присутствовал при этом всем ребенок. Все это происходило на глазах у детей. После чего скрылись. В ходе проведенных оперативных мероприятий в течение полугода данная группа разрабатывалась сотрудниками розыска. И результатом данной разработки послужили проведенные сегодня мероприятия. Последние задержаны. В настоящий момент выясняется и устанавливается их причастность к иным аналогичным преступлениям на территории Украины, Харьковского области. 不，不。